Для того, чтобы рассматривать этот закон, его нельзя рассматривать в отрыве от другого закона, который был как раз внесен для стимуляции и украинского радио, и украинского языка в радиопросторе, и украинской музыки, как такого. Поскольку никто на этот закон не обращает внимания, я горда тем, что я могу сейчас в присутствии прессы об этом рассказать. Я прошу обратить внимание на закон, который мы внесли вместе, подчеркиваю, с Виктором Уколовым из Бюта, который стимулирует развитие украинских радио, украинской музыки, в чек 5 налоговыми каникулами и э, ликвидации лицензионного сбора для тех радиостанций, которые будут вещать в 100% украинско-языковом украинско вещании и не менее 80% в украинской музыки. Это будет абсолютно добровольная квота. Это будет та квота, которую будут искать те радиостанции, которые согласны идти на послабление налогового пресса. Ну, Паня Олена, но это больше скандальное питание, это 50%. Это так. У те, у те так. положение, что так. оно скосовывается, так. Это не, не стимулирует радиостанции, которые идут в российскую